Russian President Vladimir Putin said on Friday that Russia would keep testing its new hypersonic missile in combat and has a stockpile of them at the ready. Putin spoke a day after Russia fired the new Oreshnik missile into Ukraine for the first time. This CCTV footage shows flashes over the Ukrainian city of Dnipro after Russia said it fired the hypersonic medium-range missile. As we know, as you know, no one in the world has such a weapon yet, Putin said in televised comments. He said the step was prompted by Ukraine's use of U.S. ballistic missiles and British cruise missiles to hit Russia. Ukrainian President Volodymyr Zelensky said Kyiv was working with Western partners to work out systems to counter, quote, new risks. He described Russia's use of the new missile as an escalation. While Russia said more tests would follow, a U.S. official said the weapon is experimental and that Russia has a limited number of them. RAND Corporation engineer and analyst Michael Bonnert. In many ways, this is Putin acting out because he feels vulnerable. And this is one of the few ways left that he can demonstrate concern while trying to look strong at the same time. Moscow says that by giving the green light for Ukraine to fire Western missiles deep inside Russia, the U.S. and its allies are entering into direct conflict with Russia. On Tuesday, Putin approved policy changes that lowered the threshold for Russia to use nuclear weapons in response to an attack with conventional ones. Вчера я проинформировал личный состав вооруженных сил, граждан России, наших союзников во всем мире, а также тех, кто пытается шантажировать нас силой о российской новейшей ракетной системе средней дальности. Это наш, ваш комплекс, который вы же и назвали «Орешник». Баллистическая ракета в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Как мы знаем с вами по анализу данных оперативного и объективного контроля, испытания прошли успешно. Я вас с этим поздравляю. И, как уже было сказано, мы будем эти испытания продолжать, в том числе и в боевых условиях, в зависимости от ситуации и характера угроз безопасности, которые создаются для России. Тем более, что запас таких изделий, запас таких систем, готовых к их применению, у нас имеется. Разрабатывали гиперзвуковые технологии и рассчитывали баллистику. Подчеркну, что система «Орешник» — это не модернизация старых, еще советских систем, хотя, понятно, все мы вышли из различных систем Советского Союза, все мы воспитывались на том, что было сделано предыдущими поколениями, в известной степени пользовались их результатами, но эта система действительно, это прежде всего результат работы, вашей работы, работы, которая была проделана в российские времена, в условиях новой России. Она создана ими на базе современных, новейших разработок. И обязан сказать, что в сегодняшних условиях, когда мы сталкиваемся с новыми возрастающими угрозами и вызовами, работа над такими системами вооружения имеет особое, можно сказать, жизненно важное значение для нашей страны. Мужество и героизм наших солдат и офицеров, прежде всего, такого оружия, как мы знаем, как вы знаете, ни у кого в мире пока нет. Да, рано или поздно оно появится и в других ведущих странах. Мы знаем, какие разработки там ведутся. Но это будет завтра, или через год, или через 2. А у нас эта система есть сегодня. И это важно. Межконтинентальная баллистическая ракета. Добавлю, что противодействия такой ракете, средств ее перехвата на сегодняшний день в мире нет, не существует. И еще раз подчеркну, испытания новейшей системы мы будем продолжать.
Необходимо наладить серийное производство. Будем считать, что решение по серийному производству этой системы принято. Да, собственно говоря, оно практически организовано. Имея в виду особую силу этого оружия, ее мощь, она будет поставлена на вооружение именно в ракетные войска стратегического назначения. Это позволяет быстро освоить новую технику, порядок применения средств поражения и применять их.